Вот, в общем, так вот мы ремонтируем наши машины. Вот. Пятнышко сегодня уже заделали. Скол краски. Облупаться стало. Сейчас покрасим. Вот, пылища тут очень много. Молдинг выпрямляется. Вот. Здесь достаточно тепло. Около 20 градусов. 20 градусов. Ну, 15-20 есть. Вот машинка наша, с помощью которой все это у нас происходит. Вот.